Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Сегодня тема очень интересная, важная, и эта тема как раз посвящена множеству ваших вопросов, которые я собирала еще с мая месяца. И называется эта тема «Мульча». Ну и хочу сейчас, чтобы вы посмотрели, у меня вот здесь теплицы, где росли помидоры, что осталось от мульчи. Практически вот это то, что на земле есть, чуть-чуть уже земля потрескалась. Если бы было больше мульчи, было бы еще лучше, но просто мульча органика уже отработала свое, корни частично съели при поливах. Вот. И сейчас я, вот смотрите, вы говорили, кто-то мне написал, когда мы показали в мае месяце, мы устанавливали слой мульчи, и вот этот слой у нас был 20 сантиметров. Вот от земли 20 сантиметров. Здесь даже сейчас нету 20, но вот это было у нас столько. Это как раз был ячмень, сидират в нашем огороде. Его было много, и как раз для этой теплицы нам хватило как раз. И вот 20 сантиметров всю теплицу мы выложили вот этими прекрасными стеблями. Они были зеленоватые. И то, что было снизу, при поливах с фитоспорином, с другими препаратами, с удобрениями зелеными, все это было съедено. Остатки сейчас очень мало их осталось, поэтому я отвечаю на майский вопрос. 20 сантиметров мульчи – это немного. Самое главное, что это было сухое средство, материал сухой, потому что если мульча была бы свежая, здесь бы все испортилось бы и болезни были бы. Должны быть высушенные, зелененькие, хорошие, органические, чистые и здоровые. Итак, первый вопрос, 20 сантиметров, это немного, я доказала, вы увидели в теплице, что осталось. Следующий вопрос будет такой, по поводу грызунов. Да, так вот, если это будет солома, придется в следующем году брать крупную мульчу, это еще один вопрос. Можно ли вот зеленую или вот такое что-то мелкое засыпать, чтобы воздуха не было, доступа воздуха нет. Даже должен быть обязательно доступ воздуха. Лучше, конечно, крупная мульча. Если есть возможность солома, можно солому, можно сено, но там не должны быть сорняки и должно быть снова же здоровые. А что касается грызунов, то у нас кошки, поэтому я даже не волнуюсь. Если что-то где-то и забежит, то будет мясо для моих любимых кошек, они быстренько с этим справятся. Здесь у нас проблем нету. Итак, второй вопрос я тоже ответила. Ну а сейчас, что делать? Буквально женщина, зритель, тепличница кричит: вы, пожалуйста, не отставляйте эту тему. Очень прошу сейчас срочно ответить на этот вопрос. Что я делаю? Что нужно сейчас вот мне для того, чтобы сделать вот эту важную работу? Куда ее деть? Я не выбрасываю и не выношу. Кстати, это не только в теплицах, это можно и сделать и на улице. Вот эту мульчу я вот собираю, вот когда уже уберу полностью. Да, там вот Людмила Ивановна говорила, что зрительница, что вот мы уже, нас холодно, мы собрались, и мы хотим уже что делать с мульчой, и вот мы хотим знать, как вы это делаете. Покажите. Показываю. Это можно руками, можно вот этим. Немного, вот такие небольшие слои вот этой же мульчи. Она не будет же пропадать. Это же для почвы очень хорошо. И для того и органика, и структура почвы. И смотрите, у меня полита уже была земля в теплице здесь. Вот по кусочку это делаю. И я купила аммиачную селитру. Здесь у меня теплая вода, то есть я бочечку, нагревается здесь несколько бочек, нагревается вода в теплице хорошо как раз осенью. И беру, вот здесь у нас аммиачная селитра, беру аммиачную селитру, большая, вот видите, столовая ложка. Значит, мне нужно на это ведро будет 3 столовые ложки с верхом аммиачной селитры. И вот это все я сейчас буду перемешивать. Селитра очень быстро перемешивается. Что я этим добиваюсь? Этим я добиваюсь, что вот это мои сухие остатки мульчи будут перерабатываться намного быстрее, если бы я просто засыпала в землю и закопала. Почему вот снизу, смотрите, у меня здесь, пока растворяется селитра, я уже залила воду. То есть здесь влажная земля. Должна быть обязательно влажная. Так вот, если будет вот это у нас сухое, мульча тоже сухая, даже если она чуть влажная, и если ее не залить,
Вот здесь. Конечно же, сюда придут ребята-грызуны. Это мышки, крысы, все, кто захочет перезимовать. Поэтому у меня задача стоит следующая. Вот здесь уже растворилась аммиачная селитра. И я заливаю вот этот кусочек. Вот я залила, и у меня вот эта вся мульча влажная. И вот теперь я могу закрыть землей. И следующий слой. Почему? Вот нужно небольшие порции вот этой мульчи ставить. Даже если это органика вот такая уже отработанная, все равно здесь остатки есть. Мы улучшаем структуру почвы. И вот это именно, этот раствор с аммиачной селитрой позволяет нам сделать очень важное дело. Вот эти все остатки, они будут очень быстро, еще тепло, они будут перерабатываться. Здесь, видите, здоровые листики томатов. Я тоже все сюда засыпаю. Немного должно быть. Оно как раз хватит мне маленький кусочек в теплице, потому что остатки их-то не сильно много. Ну, а затем вот снова же здесь закрываю. Я еще не делаю это полностью, просто по требованию зрителей показываю сегодня видео. И далее, вот очень важный момент. Дальше я разведу, уже когда полностью вот так всю теплицу я полью. Затем можно еще сверху полить обычной теплой снова же водой. И когда все полностью будет завершено, я обязательно сделаю вот такой раствор. Это фитоспорин паста, фитоспорин К. Вот именно этот К олимпийский, он очень хорошо в плане работает того, что убивает, съедает споры грибковых заболеваний, вот то, что у нас было, да, возможно, у кого-то были какие-то заболевания, вот, и то, во-первых, съедает споры грибковых заболеваний, и вот этот фитоспорин К как раз помогает переработать органику, усиливает этот процесс. И вот в сочетании аммиачной селитры 3 столовые ложки на 10 литров воды, и вот фитоспорин, здесь 400 миллилитров, ну вот пол-литровой баночкой развожу, и на ведро ставлю 3 ложки вот с баночки и проливаю буквально по всему, не буду тратить ваше время, все знают уже, как это делать. Можно использовать, если вдруг нету вот такого фитоспорина К. Можно, если тепло, использовать просто-напросто дрожжи, если тепло. Вот. Затем, что еще можно сделать? Можно, если есть вдруг какие-то триходермин, допустим, есть сейчас очень много сияний различных, Байкал, вот это нужно обязательно пролить. Получается, снизу почва будет как раз влажная, и будет мульча работать, в плане того, что перерабатываться, будет выделяться тепло, и, естественно, будут все почвенные нужные микроорганизмы развиваться, размножаться, потому что после того, когда я вот это сделаю, через буквально 7-10 дней, после полива вот этим фитоспорином, мне еще нужно будет обязательно здесь посеять обязательно сидерат. Без сидератов никак нельзя. Но об этом будет отдельная тема. В следующий год у нас очень важно как раз сделать вот эти мероприятия сейчас, осенью, закопать эту же органику, пролить. Почему? Потому что у нас следующий год будет очень интересный. Кстати, подписывайтесь на наш канал. Я готовлю сейчас видео. Будет называться «Гороскоп 2020 год» для дачников и огородников. Очень интересные будут подсказки. Я думаю, вам это будет как раз для пользы, для работы в саду, огороде, в теплицах. Это все вам пригодится. Ну, а сейчас я еще на один вопрос буквально отвечу по поводу опилки. Если опилки у вас, снова же у Людмилы Ивановны, там много очень опилок из хвои. И вот она засыпала, и что делать сейчас? Можно ли закапывать? Во-первых, в теплице, где овощи нельзя использовать как удобрение, потому что это будет кислая почва. Нам это не надо, тем более поливаем. Это тоже очень много создается условий для того, чтобы почва закислялась от большого количества воды. Поэтому это растение как раз подходит для тех растений, снова же, опилки еловых подходит для тех растений, которые любят кислую почву.
Поэтому соберите или оставьте, можно собрать и где-то сложить в ящик, на следующий год просыпать те же дорожки, если есть желание в этом. Но если есть просто такая опилка, отдельно ее в бочку залить водой, добавить фитоспорина, добавить немного снова же аммиачной селитры, перемешать. И вот эти слоями все вот эта органика, все это замечательно будет работать и закопать. И почва наша уже должна сейчас готовиться, потому что весна будет очень важная и интересная для следующего года, для каждого человека. Земля нас будет кормить, никто другой не накормит. Все дело в наших руках. Спасение наше спасение это в наших руках, и наши семьи, и все это мы с вами, те люди, которые работают на земле, те, кто у дома выращивает овощи, фрукты, ягоды, все это на нас будет с вами, все питание. Вот такая важная тема. Я ответила на все вопросы, которые собрала вот с мая месяца по вопросу мульчирования. Вы увидели, что эта мульча съедается, перерабатывается, но остатки мы не будем выбрасывать и на следующий год не будем оставлять. На следующий год будут свежие. Мы их тоже используем для почвы. Улучшаем структуру почвы, улучшаем как раз возможности размножения микро-макро различных организмов, которые в почве есть, но, естественно, то, что есть в самой мульче, перерабатывается и потом будет служить хорошей основой, хорошей базой, фундаментом для того, чтобы в следующем году получить хороший, замечательный урожай овощей. Мы, Раиса Горяченко и Александр Волик, сняли это видео для вас и ответили на ваши вопросы. Желаем вам удачи, всего самого доброго. Пока-пока!